Всем привет, ребята! С вами Кира Котик, и сегодня вы видите меня вот в таком виде. Это уму непостижимо, так что давайте перевоплотимся. Вот, уже другое дело. Думаю, можно начать. Но по нашей новой традиции мы начнем видео с... Сегодня это не обычный обзор, а обзор на подарки моих лучших. Наверное, вас удивило, что звук стал каким-то странным. Ну, это не из-за плохого качества видео, а из-за того, что у меня появилась моя первая петличка. Да, вот на мне сейчас одет микрофон, на который я записываю. Моя подруга Алена подарила мне вот такой вот светильник в виде ракушки. Вот так он красиво светит. Вы его могли видеть в предыдущих видео. Также она мне подарила вот такой вот блокнотик. Очень красивый. Здесь изображен слоненок с воздушными шариками. Также она подарила мне конфету Candy Cane. Но, как вы понимаете, она долго не прослужила. Моя вторая подруга Эмилия подарила мне вот такую вот бабочку. Как вы видите, у нее тело покрыто золотыми блестками, крылья темно-синие и тоже в некоторых местах покрыты блестками. Веревочка у этой елочной игрушки украшена двумя голубыми или синими бусинками. Очень красивая елочная игрушка. И самое главное, она вписывается в композицию моей новогодней елки. Да. Но это еще не все. Она также подарила мне вот такие вот две заколки в виде звездочек, из которых исходят вот такие вот ниточки. У золотой звезды есть также, так сказать, рюлексные нитки, а у черной звезды они есть, но они еле заметные, потому что они такого же черного цвета. Я в последнее время стала очень любить заколки, так что это достаточно полезный подарок. Вот так их можно одеть. Но, правда, смотрится как-то странно, потому что я не люблю на эту сторону одевать заколки, но так, в общем, прикольно. Эмилия также подарила мне вот такой вот наборчик, можно так сказать. Здесь 3 штуки вот таких вот шоколадных яичек, похожих на киндер-сюрприз. У них есть вот такие вот ниточки. Их, по идее, можно завязать и повесить на елку, как здесь написано на упаковке. И это еще не все, но другую часть подарков я показать не смогу, потому что это была еда и то, что я уже использовала. Первое, это была вот такая вот конфета, на палочке, похожа на чупа-чупс, но это пироженка. Я не помню, как они называются, так что, честно вам говорю, I don't know. И также там была тканевая маска для лица, которую я полчаса назад использовала. Но сейчас я хочу немного рассказать про этот микрофон. Я сейчас снимаю на телефон папы, так как на моем телефоне он не работает. Не из-за того, что он сломан, а из-за того, что для моего телефона там, походу, требуется переходник. Я его собираюсь в ближайшее время купить и снимать уже на свой телефон. Но вы пока что скажите, как вам качество на этом. Ну, а я хочу вам показать свои подарки подругам. Они шли вот в таком пакетике. Очень новогодним, конечно же. В скобочках нет. И в них шла вот такая вот шоколадка «Россия щедрая душа». Я люблю такие шоколадки, которые молочно-белые, так сказать. И также вторая вещь у них, это был вот такой вот
шарик на елку с мышкой и их любимого цвета. Я старалась подобрать шарик той подруге, которой я это подарю, то есть Маше. У нее любимый цвет это желтый, там не было желтого шарика, но я нашла оранжевый. Вот. Перевязала его ленточкой, чтобы было покрасивее немного. Я только что пришла из дома моей подруги, и я вам показала некоторые вставки из всего этого нашего мероприятия. И я вам не показала там, что она мне подарила. Она мне подарила вот такой вот блеск для губ. Он очень красивый, с блестками, ну, потому что это блеск. И он из Литуаля и оттенок 0001. 001, вот. Он очень красивый. Сейчас я... Извините за то, что сейчас звук был немного хуже, но на этом я хочу закончить видео. Всем пока-пока!